Приветствую вас, друзья рыболовы! Сегодня, как и обещал, я расскажу и покажу, как изготовить вареные долгоиграющие бойлы. Но прежде я хочу показать вам те бойлы, которые я делал из сливового ароматизатора в предыдущем видео. Вот они подсохли, все нормально, все отлично, не трескаются. Делать по тому рецепту, который я давал в прошлом видео, можно спокойно. Запах у них отменный, очень сильный. Очень мне нравится этот запах сливовый. Так что, кто захочет, может повторить рецепт с прошлого видео, ссылку на который я дам в описании. Ну а сегодня займемся изготовлением вареных бойлов на яйцах. Чтобы получить качественные долгоиграющие вареные бойлы, тесто обязательно нужно замешивать на свежих яйцах. Итак, рецепт. Я буду делать на полкилограмма смеси. Итак, в рецепте участвуют 125 грамм манки, 125 граммов кукурузной муки, также 125 граммов молотых семян, 125 граммов соевой муки, 10 граммов конопли молотой, 10 граммов куркумы, 25 граммов сливового ароматизатора, из которого делались бойлы в прошлом видео, и 10 граммов соли. Также для этой смеси понадобится 5 свежих яиц. Так как здесь все сухие ингредиенты, сначала я смешаю отдельно все сухие ингредиенты. Если вы будете добавлять к своему рецепту жидкие ароматизаторы какие-то, то жидкие ароматизаторы нужно предварительно смешать с яйцом. Я же смешаю предварительно все сухие ингредиенты. Беру миску и ссыпаю. Если вы помните, при изготовлении пылящих бойлов у меня попадались частички не перемолотые. Вроде бы и качественно перемолол, но тем не менее, то кожура с овса, то еще какие-то твердые вкрапления. В этот раз, после того, как я перемолол корм птичий, я взял мелкую сеточку, где-то 2-миллиметровая ситечко такое, и просеял весь корм. И вы знаете, я был удивлен, сильно много крупных частиц, которые не видны, остались в этом ситечке. Я их еще раз перемолол, а те, которые не перемалываются, кожура, то пришлось отбросить. Итак, все сухие ингредиенты я сыпал, тщательно перемешиваю. В этот раз на полкилограмма я добавил всего лишь 10 граммов конопли, потому что в пылящих бойлах запах конопли перебил все. Вроде бы и сливу добавлял я, но запаха сливы где-то так отдаленно было. Так, ну все, сухие ингредиенты я перемешал. Перемешиваю яйца. Взбивать их совсем не обязательно, просто тщательно перемешать. Если здесь будет ароматизатор, то тщательно перемешать с жидким ароматизатором, чтобы была однородная такая структура. Ну вот, яйца я перемешал. И теперь
Постепенно начну добавлять в эту смесь яичную сухие составляющие будущего теста. Понемногу, много не надо сразу, чтобы не образовывалось комков. И перемешиваю. Сначала я в маленькой мисочке, ну а потом посмотрю, останется, не останется ли этот микс, эти составляющие. Пересыплю, если останется, в другую емкость. И замешивать уже, вымешивать, вернее, тесто буду в большой емкости. Перемешал, добавляю. Тесто должно быть как пластилин. Катать бойлы мы будем сегодня с помощью доски, а колбаски выдавливать с помощью шприца, о котором я рассказывал в прошлом видео. Хорошая вещь. Честно говоря, я жалею, что раньше не купил его. Очень удобно им пользоваться. Очень удобно колбаски выдавливать. Намного ускоряет работу. И качество получаемых бойлов. Все они одного размера. Хоть как ни крути, ни верти, а колбаски раскатать с помощью той же доски или с помощью рук одинакового диаметра все-таки проблематично. Но до этого времени я обходился. Как-то получалось. Вот уже вилочкой тяжелее становится вымешивать. Я сначала думал добавить еще желтого красителя. Но здесь куркума, она имеет сама по себе желтый цвет. Хотя можно было добавить и красителя желтого пищевого, чтобы получить еще более желтый цвет. Но я решил не добавлять. Я специально добавил и сладкую сливу, и куркуму, чтобы вкус был и немножко горьковатый, и немножко сладковатый. Уже как. Все, сейчас я пересыплю оставшиеся сухие в банку. И вымешивать уже буду. Пересыплю все в большую миску. И вымешивать уже буду в большой миске. Будет удобнее. Ух ты, как живая. Прилипает. Пока еще не сильно хочется пачкать руки. Пока еще мелко. Вилкой помешаю. Но все-таки сейчас придется. Купил сегодня фидерную прикормку. Попробую потом на ней скатать бойлы. Посмотрел, там бисквитные составляющие есть. Сладенькое должно получиться. Тоже потом покажу, что получилось. Все. Переходим на ручной замес. На яйцах, конечно, получается тесто более пластичное, чем на сиропе. И такое приятное тесто.
хорошо вымешивается. И легче вымешивается тесто на яйцах. Понемножку, постепенно добавляем. Сильно жесткое, сильно тугое тесто не будет выдавливаться с пистолета. Я же не хочу этого, поэтому по чуть-чуть добавляю в тесто готовый микс, смесь сухих ингредиентов, составляющих, и хорошенько вымешиваю. Вот уже почти готово. Из разных источников я сделал для себя такой вывод, что смесь на семенах, если и в смесь на семенах при добавлении больше 1/5 части, то есть на килограмм 200 грамм семян, если добавлять молотых семян больше чем 200 грамм, то смесь будет плохо скрепляться и будет разваливаться. Поэтому я для себя сделал такой вывод. Ну, максимум 1/4, четверть, 250 грамм на килограмм молотых семян. Это максимальное количество. Ну вот, в принципе. Вот сухая рука, без смеси, к ней уже не берется. Это я месил, на ней, конечно, остается еще микс, а это практически уже не берется. Ну что, еще немножко помешаю, вымешаю и оставлю в покое минут на 30-40. Чтобы тесто вылежалось, чтобы все сухие составляющие пропитались, чтобы потом в пистолете не сохло. И потом начнем делать буйлы. Начнем катать. Итак, встретимся через час. Но для вас это время пройдет незаметно. Ну вот, прошло полчасика. Тесто вылежалось. Завернула его в пакет, чтобы не сохло. Ну, сейчас хочу показать вам прикормочку, которую я купил, из которой я попробую скатать бойлы. Экомикс флагман. Короб килограммовый. Состав: молотые зерновые, масличные культуры, продукты кондитерского производства, ароматизаторы, идентичные натуральным. Для поплавочной ловли фидером. В общем, вот с такого экомикса попробую я еще скатать бойлы. Ну ладно. Это то, что будет, а вот сейчас то, что есть. Тесто, я думаю, за полчаса пропиталось. Как пластилинчик. Такое хорошее, к рукам не липнет. Отлично. Сейчас попробуем катать из него. Колбаски делать. Оторву половину. Вторую положу опять в пакетик. И забью в пистолет. Попробуем. Я еще через пистолет не катал для вареных бойлов. Тесто на яйце замешанное. Посмотрим, как сейчас оно пойдет.
Этот кусочек теста спрячем, чтобы не сох. И попробуем. Сразу накатаю, наделаю, вернее, колбасок. Прикрываю. О, все, погнали. О, вот и пошли колбаски. Да, работает, выдавливается на ура. Так, ну много не буду. Попробую, как катается моя доска. Отмерили, положили. Ну, время че. Опа. Вуаля. Отлично. Что доктор прописал? Еще разок. Вуаля. Честно говоря, я очень и очень доволен. Раскатываю колбаски, выдавливаю. Конечно, пойдет это все в ускоренном режиме теперь. Сейчас наделаю колбасок. Много не буду, чтобы не сохло сверху. Так, 3-4 штучки и катать. 3-4 штучки и катать. Ну, полкилограмма микса. Это не так уж и много. Как пластилин тесто. Идет отлично. Выдавливается отлично. Ну, все, пока хватит. Стоять. Так, длину. Раз, раз, раз. Отметили. Положили. Катнули. Опаньки. Опаньки. Да. Работа упрощается с пистолетом значительно. Ну что, чтобы не отрывать ваше внимание, я докатаю. Когда закончу, снова выйду на связь. Включусь. Как видите, все получается на высшем уровне. Ну вот я искатал все бойлы. Вот сколько получилось. Конечно, катать легче с помощью пистолета. Ну что ж, пришло время их варить. Сейчас приготовлюсь и покажу вам, как я это делаю. Переместился я поближе к плите,
Закипятил воду. Варить я буду вот в таком вот друшлячке. Водичка кипит. Опускаю друшлячок и бросаю туда бойлы. Скатанные бойлы. Ну, по много бросать не надо. Так, чтобы они не слипались. И варить мои бойлы диаметром 14 миллиметров нужно 1,5 минуту 40. 1,5 минуты, минуту 40. Время я засек. Можно немножко их помешивать, доставать. Переваривать не нужно, потому что все запахи с них выходят при варке. Чем больше и дольше мы варим, тем больше запахов с них выходит. А вот для диаметра 14 миллиметров приблизительно 1,5 минуты варить нужно. Для диаметра 18 миллиметров варится 2 минуты. Для диаметра 22 миллиметра варится 3 минуты. Ну, а так приблизительно средние диаметры, среднее количество варки. Время варки, вернее. Такое монотонное дело варить, но нужное дело. Затем я достаю и раскладываю вот на этом вот полотенце. Еще 15 секунд варки. Не обязательно, чтобы они все всплыли. Главное, чтобы водичка хорошо кипела. Вот 5 секунд. И я достаю и буду укладывать туда следующую партию бойла. Все. Достаю. Высыпаю. И ложу следующую партию. И так все повторяется и повторяется и повторяется. Пока не сварятся все откатанные бойлы. Варить, конечно, быстрее, чем катать. Тут ничего не скажешь. Все, забросил, засек. Вот такие вот получаются вареные бойлики. Вот так. Периодически я их стряхиваю. Пусть варятся. Когда сварю, снова включусь. Вот я и закончил варить бойлы. Во время варки случился конфуз. Сгорела лампочка над газплитой, поэтому пришлось переместиться в другое место от плиты. На противоположную сторону. Там, где есть свет. Но это не важно. Лампочку мы поменяем. Это не проблема. В общем, вот получился такой поднос бойлов с полукилограмма микса диаметром 14 миллиметров. Я пока разложил на один поднос, на одно полотенце, чтобы было видно, сколько их. Дальше я разложу на два, чтобы хорошенько они просохли на двух полотенцах, чтобы они не касались друг друга. И потом спрячу в холодильник, в морозилку положу. Некоторые советуют, в интернете читал, некоторые советуют несколько часов и сразу в морозилку. Некоторые советуют несколько дней в морозилку. Ну, я недельку подержу их, все время перемешивая, подсушу, они станут более твердые и положу в холодильник до сентября месяца. В сентябре месяце они у меня пойдут в работу. В общем,
Что я хочу сказать, выводы из сегодняшнего видео. Первое. Тесто можно было делать немного покруче. Добавить еще немного микса сухого. Я просто побоялся, что тяжело будет выдавливаться. Нет, можно было. Ну, я ж пока провожу тестовые испытания пистолета. Поэтому я пока еще только учусь. Можно было сделать чуть-чуть круче. Первое. Второе. Бойлы не все получились круглые. А есть такие вот продолговатенькие. Есть отличные, есть круглые, есть продолговатые. Почему так получилось? Так получилось потому, что когда я выдавливал колбаску и отмерял размер колбаски, который ложить сюда с помощью вот этой досточки, получалось, что колбаска немножко длиннее. Она между вот этими двумя направляющими, одной выступающей и пазом. На крышке также есть паз и выступающая часть, и вот они совмещаются между собой вот так, и тогда четко получается круглая колбаска. И тогда, когда размер колбаски выходил у меня за вот эти пределы, я ее немножко сжимал. А когда я сжимал, получался диаметр колбаски чуть-чуть больше, и из-за этого не получались идеально круглые бойлы. Их, конечно, не так много, но все равно попадается. Тем не менее, карпи такое будет кушать и таким питаться. Ну а так, в общем, очень помогает пистолет в работе. Варить, конечно, намного быстрее, чем катать. Ну, в принципе, этих, может, я еще одну партию сделаю, вот таких вареных, да и хватит мне. А в основном, как я уже неоднократно повторял, я пользуюсь пылящими бойлами. Мне они больше нравятся как для прикормки, так и ловить на них. В следующем видео я расскажу, как на основе вот такого микса, ну или какого-то другого, не знаю, пока еще не знаю, сделать плавающие бойлы попапы. Будет еще добавлен один ингредиент, и я вместе с вами в первый раз попробую сделать немного плавающих бойлов. Никогда я раньше не делал, читал, что можно так делать. Попробую. Итак, всего вам доброго. Делитесь этим видео. Ставьте лайки. Подписывайтесь на канал. Всем пока. До следующих видео. Пока-пока.